Кончила школу медицинскую, и война началась, и все мы ждем раненых. Боже, тут уже прямо э, столько бомбежка, столько наплывает на их самолетов. Мы уже видим, что уже все началась война, Боже, как мы сразу переживали и какие мы были. Откровенные, какие мы были соратливые, какие мы были душевные. Это вам не поверите. Вот как своего ребенка мы этого солдата жалели. Как своего ребенка. И так мы прямо готовы его, не знаю, прямо на руках носить. И вот мы целую ночь винтовали э, гипсы такие, что корсет и руки и ноги, и мы их на носилках и в это в санитарный вагон все отправляли. И говорит, теперь вы уже поедете в тыл, там уже вас вылезет, ну вот уже ж такое Те уже, которые раненые не, не могли выжить, уже мы мои операции делали, но они поумирали, мы их всех вы, вывозили в палатки. Не боялись мы такого. Раз! Отваливается наша стена, упадает хорошо, что туда, не на нас. Я тогда испугался и под стол. А потом как еще бахнуло, что песок мне присыпал, я ничего не слышала, и дышать нечем. Кричу, кричу ты, песок, ты заваливай. И вот так, это и не могу, руки ранены, там тоже ну, заметили, что я мне засыпала откуда она сила столько бралась. И мы какие те здоровые, а то зимой, да, к примеру, в зале нельзя было шевельнуться, он сразу заметил, прям низко так э, на самолетах летал. Когда уже видим, что уже улетели, так да, мы шинели отрывали из этого, оно же тело ж, а тут э, мороз, так да, отрывали от, от земли. Божий стреляет, и шапки эти, эти пилотки, этой целуют, землю целуют, и на, на коленях ставятся, и молятся на небо. И что только вы посмотрели, это невероятный душевный такой, ну какой-то восторг.